Здравствуй, деточка. Как тебя зовут? Меня зовут Маша. Бобруская Маша. Маша? Угу. Хорошо, Машенька Бобровская. Это воина в трассе. О, да, красивая. Ты из какого мультфильма к нам пришла? А, понятно. Все говорят, что я похожа на Деда Мороза. Ха. У меня же классное платье. Да, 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 похоже на меня. Деточка, расскажи-ка мне стишок. Здравствуй, дедушка Мороз. Здравствуй, здравствуй. Громко, громко расскажи. Маленькая девочка, фликаю как Верочка, с веточки на веточку, дайте мне конфеточку. Ой, ты моя сладкая, держи, держи конфетку, молодец. Только я не могу здесь все взять. Ну, а песенку какую-нибудь дедушке споешь? Ну, а про елочку? Я потом. Ну, тогда пока-пока.